Очень долгое время я изучала историю, увлекалась Парижем, Францией, и таким образом попала на книжку «Праздник, который всегда с тобой». Вот. И после этого мне очень понравилась вообще манера письма Эрнеста, то, что он такой искренний и ведет диалог с читателем, то есть у него нет границы между тобой и собой. Вот. И это меня очень сильно подкупило, после чего я решила дальше продолжить читать все его рассказы, повести, и как раз-таки наткнулась на эту книжку. В этой книжке представлены два его произведения «Старик и море» и «Зеленые холмы Африки». Я уверена, что «Старик и море» вас очень сильно увлечет. Я буквально проглотила это произведение за дня 3, наверное. Так я была увлечена самим процессом поимки этой неуловимой твари. Вот. В этом произведении очень хорошо говорится о том, что нужно принимать поражение с достоинством и не думать, что это конец всего. Относиться к этому по-философски и с мудростью. «Зеленые холмы Африки» — в этом рассказе раскрывается вообще вся сущность папы Хэма. В ней показывается то, какой все-таки наш автор, авантюрист, интересный человек, очень интеллигентный, любимец мужчин, любимец женщин. И очень интересно читать про то, как же он все-таки справляется со своими тоже неудачами, если ему не попадается носорог, если он не настиг следа антилопы, и как он с этим все-таки справляется и в конце концов выигрывает, находит, охотится и получает от самого процесса огромное удовольствие. Я уверена, что вам всем очень сильно понравится вообще сборник его рассказов, произведений, и я также советую вам «Праздник, который всегда с тобой». Это именно тот рассказ, который я потом впоследствии прочитала, будучи в самолете, когда я летела в Париж и уже останавливалась в аэропорту Шарль-де-Голь. Это неимоверное чувство, когда он пишет о тех местах, которые ты посетишь буквально там сутки спустя. Люксембургский сад, и я уже там закладки делала везде в книжке и думала, что вот именно завтра я схожу во все эти места. Вот такие вот дела. Читайте Эрнеста Хемингуэя. Очень интересный автор с интересной судьбой.